проблема милиции в том, что здание городского отдела было захвачено, также оно понесло ущерб, была похищена оргтехника, были похищены другие материальные ценности. Мы потихоньку собственными силами сотрудников милиции, тех, кто остались, восстанавливаем, однако, однако пока еще недостаточно. Помощь нам город оказывает на восстановление всех этих материального ущерба. Также необходимо недостаточно количество сотрудников, те, которые сейчас находятся в строю, моим сотрудникам необходима моральная, я думаю, психологическая помощь, которые находились здесь в период оккупации, поскольку они, как и, как и другие. Жители города Дославянска подвергались и, и насилию, и психологическому насилию, и физическому насилию. Некоторые сотрудники содержались также в, незаконно содержались, были захвачены террористами. Поэтому есть определенные проблемы психологического порядка. Но на данный момент в Министерство направило у нас здесь находятся приданные силы, у нас откомандированы сотрудники милиции из других органов, из других областей Украины, которые оказывают нам здесь помощь, ну, в первую очередь наведение, наведение общественного порядка, для того, чтобы на улицах города Славянска было спокойно. Также работают здесь группы с департамента уголовного розыска, которые группы следственных подразделений других областей, которые проводят расследования и занимаются именно теми событиями, теми преступлениями, которые, которые, были совершены на территории города Славянска. У них есть уже определенные результаты, задержаны несколько человек, которые состояли в этих вооруженных, незаконных вооруженных формированиях. На данный момент они отправлены в городе Харькове, арестованы, у них изымалось оружие, у них изымалась атрибутика этих незаконных вооруженных формирований, ну, проводится расследование. Еще раз повторяю, эти группы работают не только в городе Славянске, и в других, во всех освобожденных городах проводят большую оперативную работу и большую следственную работу. Сотрудники милиции сейчас дежурят без оружия. Где их оружие? Каким образом вообще они планируют? Так сказать, это оружие похищено, как я понимаю. Ну, это было оружие похищено при захвате городдела. Действительно, на данный момент сотрудники патрулируют именно исключительно с приданными силами, с вооруженными работниками милиции. В дальнейшем этот вопрос МВД знает, они занимаются этим вопросом. Я думаю, будет поступить новое вооружение, необходимые спецсредства для нормального несения службы и организации работы городского отдела. Проводится оружия. Искачина, хотя предварительные ну, предварительно у нас сдано несколько образцов, несколько экземпляров охотничьего огнестрельного оружия. Но пока нарезное огнестрельное оружие не торопятся сдавать, оно пока только изымается в ходе проведения оперативных мероприятий и в ходе обысков. Основная основная часть тех людей которые здесь совершали преступления так э, террористы сепаратисты они выехали после освобождения выехали в, в донецк выехали в горловку пробились туда с боем э, поэтому данное это оружие находится скорее всего там же у них ну, пока я говорю, мы много изымаем боеприпасов оставшихся после оккупации изымается добровольно нарезное оружие пока еще никто не не сдавал. Все это проводится и занимается только в условиях проведения уголовного расследования и обысков других изъятий. Насколько пострадало, э, пострадало здание, город дела в принципе имущество оценивали уже ущерб, нанесенный непосредственно. У нас у нас на данный момент проводится инвентаризация, все службы финансовые подразделения проводят инвентаризацию, тоже в течение где-то двух-трех недель мы будем выведем все уже будем знать, о каких какой ущерб. Сейчас можно приблизительно говорить это десятки тысяч. Это тысяч, десят сотни. это десятки тысяч гривен. В городском отделе были похищены три автомобиля, их местонахождение мы пока не знаем, где находятся где они находятся.